Іноді здається, що весь світ тільки й мріє, щоб схуднути, і зовсім забув про тих, хто безуспішно намагається набрати вагу. Тим, хто зараз може дозволити собі цілий тортик, часто заздрять, але це теж проблема, яку потрібно вирішувати. Якщо бажаєте набрати вагу, корисними для вас будуть поради нашого експерта, дієтолога, фітнес-інструктора Дар'ї Сульженко. Якщо проблема стоїть. Наборы, наборе веса, то есть человек хочет поправиться, здесь нужно включить также серию мероприятий, направленных на коррекцию питания. Во-первых, отрегулировать в питании количество белков. То есть количество белков для человека в количестве в соотношении должно быть где-то 1-1,5 кг на килограмм веса в сутки. То есть, ну, мы считаем, что это, если мужчина около 70 килограмм, то ему нужно в сутки от 70 до 110 грамм белка. Это первое. Второе – это, конечно же, опять же таки отрегулировать водный режим. То есть, никто его не отменял, для набора веса также необходим этот режим. То есть, 2-2,5 литра в сутки – это около 8 стаканов воды между приемами пищи. Здесь нужно отметить, что Время от приема воды до принятия пищи должно быть около 30-40 минут. 30-40 минут до принятия пищи и 30-40 минут после принятия пищи. То есть, если мы принимаем пищу, потом еще нагружаем себя водой, там 1-2 стакана, это перерастягивает желудок. В последующем это будет приводить к невозможности насыщения, даже когда э, необходимое количество пищи поступило в организм из-за перерастянутого желудка, э, человек не ощущает просто сытости. То есть желательно питаться маленькими порциями, э, примерно 300-400 э, миллилитров, и часто, каждые 3-4 часа, есть 5-6 разовое дробное питание, и самый главный момент. В, э, в процессе набора веса, это, конечно же, полноценный сон. Если правильно подобрать все мероприятия, конечно же, укрепить костно-мышечную систему, то можно достигнуть желаемых результатов. Для того, щоб нормалізувати вагу, спершу потрібно виявити причини тих чи інших відхилень, ну а потім розпочинати реалізацію чіткого плану, працювати над режимом харчування, уникати негативних чинників, розбиратися із психологічними аспектами. Звісно ж, це потребує неабияких зусиль, але не варто лякатися труднощів, прагнення позитивних змін і бажання покращити якість життя найголовніше, коли мова йде про здоров'я.